Армия Израиля начинает операцию «Стук по крыше», цель которой – уничтожение многоэтажных зданий, в которых расположена инфраструктура противника, сообщил «Голос Израиля». «Стук по крышам» включает 3 этапа. Сначала делается телефонное уведомление жителей домов о том, что по их жилью в скором времени будет нанесен ракетный удар и дом сравняют с землей. Затем по намеченному для ликвидации зданию выпускается ракета-прототип, которая должна продемонстрировать жителям серьезность израильских намерений. И в итоге тотальный снос здания уже настоящей ракетой.